только ты могла явиться на праздник в виде енота. Я пришла не на праздник. Ну уже, Сью, я должна Эмили. Знать, что ты думаешь о моих стихах. Скажи! Они чудесны. Я всегда любила твои стихи. Но я твой единственный читатель. Ты должна показать свои стихи всему миру. Я хочу представить тебе одному из гостей. Сэм Боулс. Он может сделать тебя знаменитой. Всегда интересно услышать новый голос. А если мне не нужна слава? Чем бы вам хотелось запомниться? Я так рада, что смогла познакомить вас. Видимо, это судьба. С ума сойти. Сию лидер мнений. Одно я знаю. Я не покину этот мир безвестной поэтессой. Еще у кого-нибудь есть стремление? Ведьмы Салема облегчили нам задачу. Иногда я пишу и теряю контроль. В мире очень скоро о вас заговорят. У тебя сейчас негативная аура. Прежде у меня была уверенность, но больше ее нет. Что за безумный день? Здесь творится еще большее безумие. Она перегибает. Ты бы подписал свою работу, Генри? А как иначе? Такая возможность бывает лишь раз. Ты меня в это втянула. Я больше тебя не узнаю. Слава похожа на смерть. Чё, как ты? Часть меня уверена, что слава лишь навредит. Что она может быть очень опасна. Ваш мозг словно раскалён.